Ну что, друзья, время подводить итоги моего эксперимента с холодной зимовкой пеларгонии в горшке в холодильнике. Пеларгонии зональные, 3 штуки в одном горшке. Находились они в холодильнике при температуре плюс 10 градусов. Вот одна пеларгония, а вот остальные. К сожалению, уже видно, что они не проснутся, они погибли. Итак, в чем моя ошибка? Видно, что вот эта выжившая пеларгония имеет одеревесневший ствол. С ней все хорошо. А эти пеларгонии были молодые, первого года жизни, укорененные из черенков. Ствол был не одеревесневший. Такие пеларгонии отправлять на холодную зимовку нельзя. Друзья, на мой взгляд, об этом мало дается информации. Но зато теперь я точно в этом убедилась. Возможно, кому-то будет полезно. Спасибо за внимание. Всем пока.